Доброго ранку, кажемо, наші наступні гості. Будемо сьогодні дізнаватися про дуже-дуже такі гарні речі, як квіти. Квіти фіалки. фіалки. Так. Власне, навіть більше того, для мене було таким відкриттям, що буде навіть виставка. І більше того, ви сказали, скільки існує видів фіалок. Я от побачив так, наперед забігаючи фотографії, мені стало дуже-дуже цікаво, тому що е, фіалки, в принципі, я звик, що вона росте десь собі у горщику, да, на підвіконці якась там фіолетова квіточка, і все. Але я зрозумів, що я повністю нулю цій справі, ботаніка це не моя справа, і, і мої, не моя і, так. І, і всі ці рішення були мої такі, якісь заключені, насправді е, марними. В принцип, Пешо, вы можете рассказать о за фиалкой, потому что, как я вижу, это дуже не то что наука, а просто система. Их срастить, дуже богато, богато выйдет, так? Надо сказать, что я тоже любитель, я не профессионал, но занимаюсь очень давно, поэтому, конечно, не интересуюсь фиалкой, можно часами о ней рассказывать. Появилась она в прошлом веке. Правильное название Узамбарская фиалка. Это местность в Африке. Фиалки в да. ничего. Да, фиалочка маленькая, фиолетовая, вот, природная. А -а -а. Она там росла в очень жестких условиях. А -а -а. Потом ее привезли в Европу, в Америку. В Америке началась селекция. Потом она попала к нам в 60-е годы прошлого века. И вот за этот период небольшой настолько разновидности фиалки увеличились, тысячами исчисляются. И вот то, что я бы хотела рассказать о ней в первую очередь, то, что меня интересует, то, что меня волнует, очень это то, что она есть иллюстрации нашего мира. Почему я говорю нашего? Потому как существует мир природный, созданный божественной личностью, а есть мир цивилизационный, то есть нами сотворенный. И вот фиалка, она именно результат труда человека, селекции человеческой. При Переопыление, отборе, выращивании появляются новые сорта. И она оказалась настолько благодатной и способной к мутированию, к изменению, что вы видите огромное количество красивейших и разнообразнейших цветов. А mm -hmm. вы самое от той школы начали заниматься выращиванием фиалок mm -hmm. и собирать эти не знаю, виды? Или как... Интерес лет 15 назад начался. Ничего себе. Серьезно, да? Да. Но это было сначала очень так, скромно. Это... Потом... Какая зараз коллекция у вас? Ну, у меня доходило до 500 видов сортов. Сейчас половину меньше, но зато это самое-самое. Угу. Новинки появляются часто, поэтому приходится обновлять коллекцию. Угу. На самом деле это очень увлекательно. Так, Но... и вот началось с маленькой коллекции, да. так, а потом как А потом выросли захопу... дети, выросли uh -huh. дети, а у фиалок вот эти подросточки, черенки, называются детками. Uh -huh. И вот как бы перешла такая эстафета от собственных двух сыновей, перешла так. эстафета к, к деткам фиалок, uh -huh. которые несешь, поднимаешь, а потом любуешься и даешь возможность полюбоваться другим. Потому что я знаю круг моих друзей, моих знакомых, Всегда вспоминают меня тогда, когда засветают у них мои фиалки. Так. Это очень хорошо, если человек ассоциируется с такими цветами, не знаю, ну да. Так. Еще хотел спросить, а ваш ваши сорт, вид есть? Нет. Нет? Все все, Я все всех люблю, да. Так. Но бывает так, что некоторые ну, как бы, ну, совершенствуются. И есть похожие, когда ты тем сортам старым, которые не очень уже, как говорится, mm -hmm. своими качествами Меня устраивает, я от них освобождаюся і забуваю них, а так люблю всі. Угу. І ще я знаю, це такі квіти, які ну в мене, наприклад, вони довго не живуть. Я не знаю, чому. Наприклад, купую, я не, може це просто якісь ну, земля погана чи що, не знаю. Ну не ростуть вони далі. А які ще мінуси чи плюси, ось таких ось рослинок? Чому, ну, чому от? Я Труба. понимаю вас, о чем вы говорите. Так. Уже была передача, мне как-то спрашивали, ваша телекомпания снимала. Я говорила, что многие оправдывают э, свои неудачи своей тяжелой рукой. Так. Но это, наверное, просто оправдание нежелание заниматься этим. Uh -huh. Когда у человека появляется желание, у него появляется возможность получить все знания и в интернете, и так друг с другом общаясь. Uh -huh. Так что это просто, ну... Навірно, вам треба дождати пенсії. Мабуть, так. І ще хотіла спитати, ну та така квітка, ну вона довго живе, довго може радувати око, не знаю, скільки там. Чи це теж від виду залежить, мабуть, так? Я Американська асоціація фіаличка. Имеет такой прецедент, что фиалка прожила 75 лет. Ничего себе. Но ее при этом надо, конечно, омолаживать. Угу. Она не нуждается в уходе таком, который позволяет ей жить долго. Угу. И вот сейчас мы больше на картинках, Это все ваши, все ваши так. квитки. Да, так? да, да. да. И почему вы решили тоже организовать выставку? Я уже их провожу 10 лет в кинотеатре «Довжинка». Так? <laughs> да, просто сейчас заинтересовались угу. и очень бы хотелось рассказать именно о новинках. Всі лекції і о тому, що це все сейчас є, і можна розширяти свой фіалочний кругозор. От хотів запитати походу, да. да бачимо дуже багато їх. Існує видів, підвидів. А догляд, специфіка догляду чи є у них, чи всі потрібно за сими однаково доглядати? Чи якась фіалка можливо буде більше любити сонечко? Інша буде менше любити сонечко. от якось такі, є такі от нюанси. Фиалка любит свет, а не солнышко. Солнышко она на, наоборот не любит. Ей надо притененное состояние, то есть достаточно света, но не прямых солнечных лучей она не переносит. То есть будь якаросвана байдуже, якой подвыт, якого ванаколеру, так, это. Нет, всех. есть разница. Пестролистная фиалка, она требует больше света. Угу. Вы видите, что там листик не полностью обеспечен хлорофилом, и белые такие прожилки красивые. Вот она требует больше света. И вообще это дело времени. Если у человека есть опыт, он уже сам почувствует. Бывает даже э, в разрезе одного вида разные фиалки по-разному себя ведут. Ну, как детки себя ведут по-разному. Одни послушные, другие нет. Для, вас, <свистит> для вас, как детки, Получается, да, их, их, так и называют официально. Э, вот эти подростки фиалок, деток. А вот я хотела сейчас спросить, у вас есть дома место, где вы всю такую коллекцию великую сберегаете? Ну, я не знаю, ну, мне, может быть, не выстачило бы. У меня городская квартира, и всю жизнь я прожила в городе, у меня не только. Аграрного... Нет, у меня довольно компактно. Я на балконе сделала специальные условия, то есть отопление, и все. И все и пецы выдевщики вы сказали, там чискильки у вас. Сейчас 250 видов, uh -huh. а количество я не могу сказать. Оно меняется время от времени uh -huh. меняется. Ну да, так, вистачає. І стільки квітів за ними догляд кожного дня повинен бути. Так, там вода поливати треба, там не знаю. Я підсвічую фіалки. І вода зараз я перейшла на фітильний полив, це дуже не Вот. А так. ту речі хотів запитати, підсвічуєте? Використовуєте звичайне освітлення, чи спеціальні, які останнім часом ну, дуже популярні, фітолампи так звані є. Ну, половина так, половина так. Но ну, я не замечаю особой разницы между теми и теми. Только фитолампы защитно дороже. Расскажите нам, будь ласка, да. про еще выставку. Когда она будет, в какой там, и сколько будет Вот уже много лет я говорила до да, Женка, С 10 в... утра до 6 вечера, до 18 часов. Она проходит, будет проходить 5, и по восьмому числу, пятый, шестой, седьмой, восьмой числу. Вот за 10 лет, не знаю, много желающих приходит все-таки до вас, там, дивиться. Э, oh. Можно еще придбать фиалку, например, какого-то вида, которого не видел раньше? Конечно, каждый год идет обновление, и, скажу честно, это, в общем-то, выставка для мужчин. <laughs> Потому как Скоро, в преддверии, так, преддверии праздника, ночью, в преддверии праздника лучше... Это, так, на Можно так. купить какую то уникальную квитку, так? Да. Mm -hmm. А скажите, пожалуйста, вы пораду даст, если я не думаю покупать фиалку, как за нее правильно, взагали, там, якось? Пожалуйста, конечно. То есть, можете рассказать мне, то есть, определенный вид, как за нею правильно правильно доглядать. Mm -hmm. oh, mm -hmm. Конечно. Все, Юра, Юра. Есть целая передача mm -hmm. с мастер-классом, mm -hmm. вот, снимал ваш сотрудник, и это, это можно. А вы мне позвольте сказать несколько слов mm -hmm. о тех фиалках, которые я принесла в студию в виде фотографий. Mm -hmm. Дело в том, что... Удивительные вещи происходят, как я уже сказала, да, то есть есть нечто божественное, природное, и есть нечто то, что человек привносит. И вот э, известно, что у фиалок нет э, гена желтого цвета. А последние времена, вот несколько последних лет, стали в фиалках при мутации появляться желтые оттенки, желтые и оранжевые. И там представлены несколько цветов, и сами названия можете оценить. Э, наши украинские селекционеры вывели фиалку, которая называется «Злата Скифов» uh -huh. или «Оскар». Так, они, уже они, они, Дик, они, блест... они ему да. Оскар. они блестят настолько, как, как вот есть миниатюра, тоже мне нравится, которая, ну, как маленькое ювелирное изделие, настолько тонко, как говорится, и природа, и человек постарался. А вот скрим фиалок у вас есть еще какие-то ну, только, только такие вид выткви uh, вам подобаются. Есть немного И... декоративно, да, таких декоративно-лиственных. Yeah. Как они, они как оттеняют всю мою коллекцию. Вот. Потом появилась еще новая серия, так называемые «Малые стандарты». Это фиалки, которые имеют очень маленькую компактную розетку. Она ну, буквально 15 сантиметров. На фотографиях будет изображение, где линеечка стоит, и можно посмотреть. 15 сантиметров диаметр э, фиалки и такой же по величине букет огромный, крупные цветы. Еще я представила там огромное разнообразие, великолепия разных э, чудесных э, сортов. И из них... Тоже весьма интересно. Это трейлеры. Угу. И самые-самые необычные фиалки – это химеры. Это мутация, которая не повторяется э, посредством размножения витативным листиком. Вот вона виходить як унікальна і очень трудно размножить. Так і у вас вона є в колекції. І у вас ці. І у да? мене О, взагалі круто! Я так отримала подарунок. Не вийшов мені подарунок до тебе на 8 березня. Я вже так думав, тобі там десь фіалочку, Цього ти теж можеш мені фіалку подарувати. Та вони ж тебе не живуть те саме. Тільки що сказала. Ні, ну раніше не жили. Ну якось так. А зараз я буду за ними доглядати. Дуже уважно. На самом деле не так много усілі потрібно все зрозумів, про сознання. Дякуємо. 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 Дякуємо вам Дякуємо. за інформацію. Обов'язково вас відвідемо взвідвідемо вашу виставку, тому що мені дуже цікаво подивитися, які там ще види бувають цих фіалок. І взагалі квіти теж дуже люблю. Ось і будемо ще раз. Скажіть, будь ласка, якого числа, де саме буде відбуватися вистав, виставка? 5, 6, 7, 8 марта в кінотеатрі Довженка з десяти утра і до вісімнадцяти часов вечора. То есть все можуть могут заветатывать. Кажем вам дякуємо, сподіваємося дякуємо. прийдете та ще. А мы пока что пропонуем вам пропонуємо вам